Не дивлячись на досить вітряну і прохолодну погоду, у Віддіополі зібрались спортсмени, які вписали яскраву сторінку в історію розвитку Відьопольського футболу. І від цієї зустрічі ставало тепло і затишно. Це вони виборювали першість серед команд району області України, ставали володарями різноманітних кубків з найпопулярнішого виду спорту у Європі. Ветерани Відьопольського футболу відвідали могилу керівника району Віктора Івановича Дукова, який вніс вагомий внесок у розвиток футболу у Відьпольському районі, який став. Чемпіоном світу з футболу серед ветеранських команд свої останні хвилини життя Віктор Іванович Дуков провів на футбольному полі, де і зупинилось серце нашого легендарного земляка. Футболісти ветерани вшанували його пам'ять хвилиною мовчання і поклали квіти на його могилу. Потім ветерани футболу поклали квіти на могили засновника футбольної команди колгоспу імені Дзержинського героя соціалістичної праці Всеволода Вікторовича Кудрявцева і голови райспорткомітету Дениса Захаровича Мельничука. Ці прізвища вписані з. Золотими літерами в історії розвитку від футболу спортсмени і ветерани відвідали могилу Євгена Клісніченка, який загинув у зоні АТО, захищаючи цілісність нашої України, і який теж був вихованцем від школи футболу. Потім у палаці спорту імені Віктора Івановича Дукова відбулись урочистості з нагоди зустрічі різних поколінь футболістів. Спортсмени приймали вітання від керівників району, своїх колег-футболістів, приймали нагороди за вагомий внесок у розвиток футболу в нашому районі. Нам дійсно є чим гордитись. Це, честь життя, після закінчення Це найголовніше, і найголовніше і честь життя. Я в этом благодарен призи Віктору Івановичу Дукову. Ви Степаном создал футбольный клуб Ришелье. И мы встретились в матче, в полуфинальном матче зимнего первенства с командой Видеополя. Обыграли Видеополь 3-0. Ко мне подошел Коля Андрей, сказал, Виктор Иванович Духов попросил тебя помочь создать команду Нестра Видеополь. Она была, но ну, как бы укрепите. Я тут же, знаю Виктора Ивановича, они тем более обыграли нас Видеополь мини-футбол. Она была прекрасная команда. Мы с ним встретились, переговорили. Я тут же забрал, договорился с Игорем Биланом, Сашей Щербаком, потом Гришко, Спицын, Валик Стрижаков, и мы сразу все приехали во Видеополь и защищали цвета Видеополя больше пяти лет я играл за Видеополь со своими друзьями поэтому эта часть жизни у меня самое приятное впечатление, вы наверное знаете что когда Виктор Иванович умер в моих руках в 2000 году в Германии, я после этого такое событие страшное жестокое событие, я написал книгу которая посвятил ему я сам пересмотрел свою предыдущая жизнь до смерти Виктора Ивановича. в Авидиополь и увидеть, как здесь прекрасно играют, какие люди находятся здесь. И ты стал частью Ведеопольского района. и Я очень люблю этот район. И сегодня мы приехали с удовольствием по приглашению Федерации районной федерации футбола. Привезли подарки и благодарны, что футбол живет. И это память Виктора Ивановича. Поэтому и ребята все молодцы. Я сейчас вижу каждого товарища, с кем я играл. Мне очень приятно. Я готов приезжать сюда. Не только я, и все ребята, кто играл в Аведиополе. Мы просто счастливы, что так жизнь сложилась. Поэтому ситуация такая, и вы знаете, дворец спорта, когда начинал строиться, Виктор Иванович схватил меня, говорит, Петя, поехали, я тебе покажу, у меня такие планы, я сделал дворец спорта классный, приехали, заклали этот камень, он показал, гордился, сейчас такой великолепный дворец спорта, мини-футбол каждый год в память Виктора Ивановича проводим. Вы уже знаете, 50 сначала проводили мини-футбол первенства Украины, сейчас 55. Ребята шутят, говорят, будьте 60, нас еще будем играть. Ну, я говорю, мы с Витей говорю, Дуковым говорю, были одногодки, поэтому дай бог, чтобы мы еще жили. И всегда вспоминали Виктора Ивановича Дукова. Он всегда с нами живет, он, мы его очень любим все, очень порядочный человек. И человек слова был. Я видел в своей жизни и встречался, вы знаете, как и футболисты, большинство футболистов с разными руководителями разных рангов совершенно и вот он один из лучших руководителей с которым я общался ему не нужно было два раза говорить или повторять о каком-то вопросе человек был слово достойный человек настоящий мужчина настоящий руководитель больше бы таких руководителей поэтому память о нем она всю жизнь будет у меня как минимум в моем сердце действительно э, в футбол заняло большую часть моего сердца это э, не передать на словах эти переживания. Это, ну, когда не стало в 2000 году Виктора Ивановича Дукова, многоуважаемого, земля ему пухом, я поклялся прямо на кладбище продолжить его дело. Это его детище. Он всегда а ведь футбол называл своим сыном, своим ребенком, зная и видя, как он относился к Авидеопольскому Днестру, к футбольному клубу, по-другому поступить, я как один из близких его друзей, я не имел права, поэтому я взял эту ночь на себя и в течение восьми лет приложил все усилия, я уже не говорю материальную сторону, но много здоровья, поездки, переживания, нечестное судейство, к сожалению. Поэтому э, я очень благодарен Всевышнему, очень благодарен, э, что меня связало с футболом. Я на уровне района там играл и сам, э, и в армии, и до армии. Футбол я, в принципе, всегда любил. Но вот настолько, что оно войдет мне в душу, в сердце. Ну, я даже не мог предполагать. Я еще раз говорю, я благодарен Советскому. Я люблю и любил, и по сегодняшний день я э, не ушел с футбола. Э, я есть президент Федерации футбола Авидеопольского района. Мы завершили чемпионат района. Сумасшедший чемпионат. Такого чемпионата такого напряженного чемпионата, ну, за мои годы я не помню, потому что три команды набрали одинаковые очки. Это такого еще не было. Ну и вчера мы завершили кубок в памяти Виктора Ивановича Дукова. Выиграла команда «Держинец», чем я их еще раз поздравляю. Ну, футбол живет, футбол есть. Просто сегодня ситуация в нашей стране мы сами видим, и поэтому, может быть, не на первом плане. Я немножко сейчас больше занялся помощью нашим воинам, езжу туда и помогаю, и ввожу продукты, одежду, потому что один раз увидевший эту ситуацию там, второй раз не ехать, третий раз не ехать, наверное, не может. Поэтому я, я обещаю успокоится в стране ситуация, я обещаю возобновить вот тот уровень, который мы имели на протяжении 10 лет. Я очень часто вспоминаю те все годы, когда мне пришлось и играть в команде «Дзержинец», и потом же тренировать, и впоследствии быть президентом этого клуба. Да, у нас очень был сильный подбор ребят, которые очень хорошо играли, умели играть. И много у нас было побед. Мы дважды при моем руководстве, дважды мы кубок выиграли. Это 80-й, 81-й, 82-й. Дважды чемпионы области стали. Это 80-й, 81-й. Обладатели кубка. Вот. И первенство Украины, мы были призерами третьими на Украине. Ну, и я могу сказать смело, что в Днепре всегда был футбол. И до меня, и после меня, когда я передал Андрею Николаю Анатольевичу свое детище, я тогда же в то время и построил стадион, и открыл футбольную, чистую школу футбольную для США-2, которая. И я думаю, что удачно у нас получилось. Я передал достойному Человеку Андрееву он продолжал те, то остальное время, которое было у нас в Видеополе. Да, Видеополь всегда был сильным клубом, Видеополь всегда побеждала, Видеополе все боялись. Вот. И сейчас, сейчас э, если сказать по большому счету, то и сегодня Видеополь э, очень хорошая команда, очень хорошо проводит первенство района, поэтому футбол здесь всегда любили, футбол всегда играли здесь, и я думаю, что футбол всегда здесь будет. То практически я вырос в Авидеопольском районе, потому что я жил на Ленпоселке и начинал совхоза Ангард. Была такая команда, оттуда я попал уже в Авидеополь и играл в Авидеополе, поэтому для меня это как бы родина, и было очень приятно. Мы играли и на Авидеополь, вот мы играли в Авидеопольский район Одесский Область и по колосу мы играли на Украину, поэтому это и были неоднократными чемпионами Одесской области. Так что это целый отрезок жизни моей. И я очень большой любитель футбола, и я рад, мне очень приятно вспоминать этот период. И сегодня очень здорово, что приехали очень много ребят, с которыми мы вместе играли. Вот одни еще бегают, другие уже отдыхают, но то, что мы пережили вместе, это радует наши воспоминания, наш жизненные пути, какие здесь были прекрасные руководители, какие были прекрасные люди. Я хотел бы того, чтобы этот район и этот авиадеополь процветал. Міра благополуччя, несмотря на непросто сьогоднішнє. В є я дуже з малих літ. Ну, десь в школі з п'ятого класу я вже почала вболівати за футбольний клуб Динамо Київ. І потім, коли я в свій час вчилася в Києві, ми дуже часто відвідували футбольну базу Динамо Києва в кончі заспі. І я тоді ще бачила. Живими, здоровими, гарними, красивими футболістами тих, які вже сьогодні мають там по 55-60 по років. Приємно було тоді спостерігати за футболістами Київського Динамо, які були тоді одними з кращих. Ну, Любов до футболу перейшла в мене, мабуть, зі шкільних шкільної парти, тому що мені завжди подобалося грати. Я грала з хлопчаками на площаці і через те так і вболівала. Ну а більш щільніше мені футболом довелося зайнятися е, після е, смерті Віктора Івановича Дукова, уже не тільки як на лаві вболівальника, але дуже часто мені доводилося е, вирішувати фінансові матеріальні проблеми е, не тільки клубу Дністер а і нашої дитячої юнацької спортивної школи турбуватися за розвиток дитячого футболу, тому що ви всі знаєте, і ми так знаємо, що Саме дитячий футбол дає ріст найкращим потім футболістам через те, е так за часи своєї роботи в Увідопольському районі я завжди. Приділяла увагу футболу, і мені сьогодні дуже приємно бути присутньою на цьому матчі, побачити тих людей, які дарували нам такі незабутні хвилини гарних забитих голів. Ми переживали разом з ними, переживали за нашу Віддіополь, і це дійсно так. Адже Віддіополь знали і в Болгарії, і в Німеччині, куди Віктор Іванович виїжджав разом з нашими з командою Дністер. І в Румунії, і в Молдавії, тобто в багатьох країнах, і а то, що вони об'їздили всю Україну, то це 100% і Ви про це всі знаєте. І сьогодні мені б хотілося, щоб ті діти, які відвідують дитячу юнацьку спортивну школу, а вона в нас є базовою з розвитку футболу, вони б все-таки планкою для них повинні бути наші футболісти, яких всі знають, і на яких всі рівняються. Хотілося б, щоб батьки дітей своїх до цього привчали. Зустріч ветеранів футболу завершилася яскравою грою ветеранів. Це зустріч із своєю молодістю, спогадами про найкращі і найяскравіші сторінки спортивного життя.